Здравствуйте, это я в эфире Куб Фаскар. Ну так взламываем, покажу я как взломать. Ферминг 2013. Так, начинаем. Начать. Вот. У нас сейчас ничего нету я. Сейчас только ее запустил, покажу вам, как взломать все это. Дом у нас стоит так. Сейчас покажу. Так, переключаю. У нас ничего нет. У нас трактор есть. Такой. Сам отдаётся. Так, S. Еще ничего я не взламывал. Так. Мне дали такой трактор. И спашно. Что такое? И денег ноль у меня. Но. Сейчас покажу я, как взломать теперь эту. <coughs> взламываем у вас будет такой открываем мой компьютер мой компьютер сейчас посогрузится документ администратора мой гаммис открываем так. и будет Ферм Симулятор 2013. И так будет прямо у вас первое, да? И карьер да. От... Так, сейчас. Нави. Открыть с помощью. Вот. нажимаю, Вот я вам еще раз покажу. Карьер. Открыть с помощью. Вот. Так. И видите, она, у меня денег ноль. Нет. Видите? Вот. Теперь пишем сюда. Видите как? Видите, ну. Вот. У меня ноль денег. Совсем ноль. Сейчас я туда сделаю 10 миллионов. Так. как закрываем. Все, бас, бас. Так, как это, не удаляю, просто заходим в память симулятора, на тысячу раз, и как вы видите, у меня сколько денег. Так, можно миллиард. Для... Я могу вам еще раз показать, как ламы вот, вот так, дальше. И, секретно, это П. П нажимаем «П», и покупаем все, покупаем, Сейчас, покупать, купить, Купить всякая фильм здесь много чего, транспорт, животные, купить ули всякое, вот, вот это, надо вам поставить просто сюда покажу я вам куда. Нет, не лучше Вот лучше вот, сюда поставим. Искали? Вот, все хватает. Искать Искать. все. Купили все. Так, подписывайтесь, ставьте лайки, давайте, до встречи. Если хотите, я вам покажу, как взломать GTA GTA 5. GTA 5. Покажу я вам. Вот перемеч Тап. Я купил такую. сейчас Покажу я. Вот такая хорошая игра. Играем. Ее включать надо, конечно. Вот, вот. Надо. Все, включили. Так, басик. Ну не едет. Странно. А вот, теперь включили. Теперь давайте попробуем с ней покататься. Ну, не так сложно. она в любое место ты. да ну... ну много хвастывается но нормальная ну давайте, какой... давайте пройдем это у нас что это у нас комбайн комбайном можно все делать что хотите можно ясно можно и выйти как человек можно ходить просто так. А можно на комбайне смотреть, какая он. Вам... Да. Да так. Просто обслуживаем. Ну что, выходим? Так. А, надо, когда выходите, если хотите сохранить, будет у вас сохранить игры. Сохранение идет. Все, выйти из игры. Так. Можете вы сетевая игры, карьеру, обучение, модификация. Ну вам для новичков я желаю обучение или мое секретное. Ну так, авторы. Сейчас покажу. Вот. Кто рекламировал? Давайте, до встречи.